Здравствуйте, с вами Ламинат Центр ТВ, и сегодня мы с вами поговорим о скрипе ламинированного пола. Почему же часто бывает, что после монтажа начинают скрипеть половицы? Тут несколько моментов, и нужно четко понимать, из-за чего идет скрип. Первый очень важный момент, самый популярный, самый распространенный, это неровное основание. Как правило, когда основание не подготовлено согласно инструкции и перепады на основании больше, чем 1-2 мм на погонный метр. Как правило, заказчики часто пренебрегают наливным полом, и ламинированные полы приходится собирать на стяжку, а цементная песчаная стяжка это считается черновым основанием, которое нужно выравнивать. Также очень часто на объектах встречаются старые деревянные полы, когда жилье вторичное. Все эти старые доски нужно демонтировать и сделать новое основание. Но, как правило, никто не хочет заморачиваться с выносом мусора, с демонтажом, потому что считается, что все это очень грязные, дорогостоящие работы. И приходится собирать на неровные старые полы. Когда мы собираем ламинат на неровные старые полы, половицы качаются, и очень часто они скрипят и ломаются замки. Чтобы не было таких проблем, нужно обязательно стелить поверх старого деревянного пола либо фанеру, либо ОСБ-плиту толщиной не менее 9-10 мм. Также популярный вариант, почему происходит скрип ламинированного пола, это неправильный подбор подложки. Это касается не только материала, но еще и толщины. Очень часто, когда часть квартиры сделана керамическая плитка, она, как правило, толще, плюс плиточный клей, и толщина у нас получается 12-15 мм, а ламинированный пол покупается толщиной 8-9, но в лучшем случае 10. И заказчики, чтобы избежать перепада, вместо того, чтобы опять же поднять за счет наливного пола, они используют толстую подложку 5-7 мм, 10 мм. Как правило, такие толстые варианты это вспененный полиэтилен. Чтобы избежать таких моментов и звуков, очень важно, чтобы подложка была толщиной только 2 или 3 мм, чтобы впоследствии не было щелчков, хлопков и скрипа. Поэтому, если у вас все-таки не совпадает толщина ламинированного пола с подложкой с толщиной керамической плитки, нужно либо поднять основание, где будет ламинат, наливным полом, либо просто поставить разноуровневый порог. Третий не менее важный момент, почему у нас могут скрипеть или качаться половицы ламинированного пола, это попадание каких-то инородных предметов посторонних под подложку или под ламинат. То есть, когда во время монтажа мастер не заметил какой-то мусор или, может быть, обломанный уголок попал от ламинированного пола от замка, то есть такое часто бывает, и в этом месте половицы начинают скрипеть или ходить вверх-вниз. Поэтому очень важно, чтобы во время монтажа мастер был предельно внимателен и смотрел, чтобы под ламинированный пол или подложку не попадали посторонние предметы. Давайте подведем итог. Что нужно, чтобы не было впоследствии скрипов и хруста ламинированного пола? Первое – это максимально ровное основание, без бугров и без ям. Второе – это подложка оптимальной толщины 2 или 3 мм, никаких двух слоев или 5-7 мм. И третий момент – нужно следить, чтобы под ламинированный пол и под подложку или в замки не попадали посторонние инородные предметы. И тогда после монтажа ламинированный пол не будет скрипеть или качаться.